Здравствуйте. 12 октября 2011 года. Вот очередная печка отопительная с камином. Все тот же всем знакомый Сверлюкс. Вот затопили, там совсем немножко, просто нечем топить. В принципе, даже конструкция. Ничего нового я вам не скажу. Это так, для истории. Прочесные дверки. Поручни. Ну вот с этой стороны. Две трубы это не трубы, один дымоход, а второй это воздушный канал. На второй этаж. 1200 штук кирпича, так сильно.